Коль подводит смелость, возьми верх над ней. Эмили Дикинсон и Шерил Стрейт. О, Господи, что я творю? Мне жаль, что ты прошла 1500 километров только чтобы... Закончи предложение. Для чего мне пришлось пройти этот путь? Береги себя, Шерил. Тебе не одиноко? Дома мне чаще бывает одиноко, чем здесь. Тяжелое было расставание, да? Тяжелое, это мягко сказано. Знаете, как я вас люблю. Я скучаю. Как же я скучаю. Я любила маму больше всех. Вернись! Ты сидишь на героине и спишь со всеми подряд без разбора. А бросить не думала? Всего лишь каждые 2 минуты. Я бы много чего бросил. Работу, жену. Жалеешь о прошлом? У меня не было выбора. Никогда в жизни не стоял на распутье. От режиссера Далласского клуба покупателей. Я постоянно спрашиваю себя, что если я прощу себя? Что если буду сожалеть? Но начни я жизнь заново, я бы ничего не стала менять. Что, если сюда меня привели все мои поступки? Лауреат Оскара Риз Уизерспун. Дикари.